Молодой носорог случайно упал в яму и никак не мог выбраться. Прайд львов набросился на легкую добычу, и казалось, что носорогу оставалось жить считанные минуты, когда на горизонте появился его спаситель. В национальном парке в Африке обитал большой табун носорогов. Они мирно паслись на обширных равнинах, наслаждаясь сочной травой и теплым солнцем. Однажды молодой и любопытный носорог решил исследовать новую территорию. Он отошел от стада, не подозревая об опасности, которая его поджидала. Местность была неровной, с множеством холмов и впадин. Носорог осторожно продвигался вперед, осматривая незнакомые окрестности. Внезапно земля под его ногами осыпалась, и он с громким криком покатился вниз по склону. Падение было долгим и болезненным. Когда носорог пришел в себя, он обнаружил, что находится на дне глубокой ямы. Стены были слишком крутыми и высокими, чтобы выбраться самостоятельно. Он попытался подпрыгнуть, но его массивное тело не позволяло ему подняться достаточно высоко. Носорог начал громко трубить, призывая на помощь. Его крики эхом разносились по саванне. Стадо услышало призыв о помощи и поспешило на пронзительный звук. Вскоре другие носороги собрались вокруг ямы, с тревогой глядя вниз на своего попавшего в беду сородича. Они пытались помочь, но яма была слишком глубокой. Носороги толкали друг друга, пытаясь спуститься вниз, но все было безуспешно. Их копыта скользили по крутым стенам, не находя опоры. Попавший в ловушку носорог продолжал отчаянно кричать, умоляя о помощи. Часы шли, а носорог все еще оставался в яме. Сородичи оставались рядом, упорно пытаясь найти способ его спасения. Они пытались сбросить вниз ветки и траву, но это не помогало. Ситуация казалась безнадежной. С наступлением вечера воздух наполнился новыми звуками. Рычание львов эхом разносилось по саванне. Хищники заметили попавшего в беду носорога и решили воспользоваться ситуацией. Прайд львов медленно приближался к яме, готовясь к нападению. Носороги, стоявшие вокруг ямы, почувствовали приближение опасности. Они начали нервно переминаться с ноги на ногу, издавая тревожные звуки. Львы были все ближе. Их глаза яростно сверкали в ожидании легкой добычи. Страх охватил стадо носорогов. Первый лев появился из высокой травы, оскалив зубы. За ним последовали другие, окружая яму широким кольцом. Носороги пытались защитить своего сородича, но их было слишком мало против целого прайда. Один за другим они начали отступать, не в силах противостоять хищникам. Попавший в ловушку носорог в ужасе наблюдал, как стадо покидает его. Он продолжал кричать, но теперь его голос был полон отчаяния. Несколько львов в считанные мгновения запрыгнули в яму и атаковали беззащитное животное, которое из-за тесноты ямы не могло оказать никакого сопротивления. Казалось, что судьба носорога была предрешена. Но внезапно земля начала дрожать. Сначала едва заметно, но затем все сильнее и сильнее. Львы остановились, настороженно прислушиваясь. На горизонте показалось огромное облако пыли. Приближалось что-то большое и мощное. Это было стадо слонов. Они двигались плотной группой, их тяжелые шаги сотрясали землю. Вожак стада, огромный слон с длинными бивнями, вышел вперед. Он издал громкий звук, который эхом разнесся по саванне. Остальные слоны выстроились за ним, образуя живую стену между львами и ямой с носорогом. Львы не ожидали такого поворота событий. Они начали отступать, не решаясь атаковать таких крупных противников. Слоны медленно продвигались вперед, вынуждая хищников отходить все дальше и дальше от ямы. Когда львы были оттеснены на безопасное расстояние, слоны переключили свое внимание на попавшего в беду носорога. Они собрались вокруг ямы, внимательно изучая ситуацию. Вожак слонов опустил свой хобот вниз, пытаясь дотянуться до носорога. Носорог был удивлен
и немного напуган появлением слонов. Он никогда раньше не взаимодействовал с этими гигантскими животными так близко. Однако, видя их дружелюбное поведение, он немного успокоился. Слоны начали работать сообща, пытаясь спасти носорога. Они использовали свои хоботы, чтобы сбрасывать в яму ветки и землю, пытаясь создать своего рода насыпь. Носорог пытался взобраться по этой импровизированной лестнице, но она была слишком нестабильной для его веса. Не сдаваясь, слоны продолжали свои попытки. Но яма была слишком глубокой, а носорог слишком тяжелым. Несмотря на все усилия, они не могли вытащить его. Тем временем львы не теряли надежды на легкую добычу. Они кружили неподалеку, выжидая удобного момента. Слоны были вынуждены разделиться. Одни продолжали пытаться спасти носорога, а другие охраняли периметр от хищников. Носорог в яме был измучен и ранен, но присутствие слонов давало ему хоть какую-то надежду на спасение. Слоны не переставали пробовать новые методы, используя свой вес и силу, чтобы расширить края ямы. Но почва была слишком твердой, и прогресс был очень медленным. Голодные львы все еще были рядом, но держались на расстоянии, опасаясь гнева слонов. Носорог был истощен и ослаблен, а слоны были измотаны постоянными попытками спасти его, поэтому надежда на спасение таяла с каждой минутой. Внезапно в небе появился загадочный объект. Это был вертолет рейнджеров национального парка. Они заметили необычное скопление животных и решили проверить, что там происходит. Увидев носорога в яме и слонов, пытающихся его спасти, рейнджеры очень удивились, но решили вмешаться. Вертолет приземлился неподалеку, и из него вышли несколько людей. Слоны настороженно наблюдали за ними, но не проявляли агрессии. Рейнджеры осторожно приблизились к яме, оценивая ситуацию. Один из рейнджеров связался по рации с базой, запрашивая дополнительную помощь и оборудование. Он объяснил ситуацию и подчеркнул срочность дела. Через несколько часов на место прибыла команда спасателей с тяжелой техникой. Экскаватор начал работу, осторожно расширяя один из склонов ямы. Слоны внимательно наблюдали за процессом, иногда издавая тревожные звуки. Носорог в яме был напуган шумом машины, но слишком слаб, чтобы сопротивляться. Работа продолжалась чуть больше часа. Рейнджеры создавали пологий склон, по которому носорог мог бы выбраться наружу. Когда склон был почти готов, ветеринар спустился в яму, чтобы осмотреть животное. Носорог был сильно истощен и получил несколько ран в результате атаки львов. Ветеринар обработал самые серьезные повреждения прямо на месте. Затем команда начала операцию по вызволению несчастного животного из ямы. С помощью лебедки и мягких строп носорога медленно начали поднимать вверх по склону. Процесс был сложным и опасным. Несколько раз носорог соскальзывал обратно, но люди не сдавались. Слоны стояли неподалеку, как будто готовые в любой момент прийти им на помощь. Наконец, после нескольких часов напряженной работы, носорог оказался на поверхности. Он был слаб и дезориентирован, но жив. Слоны, казалось, праздновали успех операции. Они издавали радостные звуки и размахивали хоботами. Рейнджеры были поражены поведением этих умных животных, которые так самоотверженно пытались спасти представителя другого вида. Носорогу сделали несколько уколов для поддержания сил и борьбы с возможными инфекциями. Ему также дали воду и питательные вещества через специальную трубку. Постепенно животное начало приходить в себя. Рейнджеры решили не перевозить носорога в реабилитационный центр, а позволить ему восстанавливаться в естественной среде обитания под наблюдением ветеринаров. Рейнджеры сопроводили животное к территории, где паслось его стадо, после чего вернулись на базу. Этот носорог выжил лишь благодаря стаду слонов, которые показали невероятный интеллект, сострадание и благородство, что стало редким примером взаимопомощи между разными видами животных.
Дорогие зрители, что вы думаете об этой истории? Расскажите, пожалуйста, в комментариях. А если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания.